Привет, друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Давайте, друзья, разберем, как камин влияет на микроклимат в доме и сравним его с радиаторами и теплыми полами. Камин – это не только элемент уюта и эстетики, но и важная часть системы отопления, которая способна влиять на микроклимат дома. Однако его воздействие отличается от работы радиаторов и теплых полов. Разберем, как именно камин влияет на микроклимат в доме и какие преимущества и недостатки у него есть по сравнению с другими системами отопления. Для того, чтобы разобраться во всем этом вопросе, давайте разберемся, что такое микроклимат в доме. Микроклимат включает в себя 4 ключевых фактора. Первое – это температура, второе – это влажность, третье – циркуляция воздуха и качество воздуха. Это четвертое. Первое – температура воздуха. Оптимальный уровень комфорта от 20 до 24 градусов. Влажность. Рекомендуемый уровень влажности от 40 до 60%. Циркуляция воздуха. Правильное движение воздушных масс обеспечивает равномерное распределение тепла. Качество воздуха. Наличие кислорода и отсутствие загрязнений, например, угарного газа или пыли. Каждый тип отопительного оборудования влияет на эти параметры по-разному. Как камин влияет на микроклимат? Температура. Камин выделяет свое тепло двумя способами – инфракрасным излучением и конвекцией. Инфракрасное тепло прогревает не только воздух, но и поверхности всех предметов, которые окружают наш камин. Таким образом создается эффект теплого кокона. Однако прогрев, который нас окружает, он локальный, то есть по мере отдаления от нашего камина тепло, которое мы будем ощущать на себе, будет снижаться. Влажность. Дровяные и газовые камины зачастую пересушивают воздух. Огонь потребляет кислород, а высокая температура ускоряет испарение влаги. Существуют также электрические камины, о которых мы редко говорим. Что касается только электрических каминов, они никак не влияют на влажность, а даже более скажу, у некоторых моделей есть встроенные парогенераторы, поэтому они наоборот обогащают и улучшают микроклимат в нашем помещении. Циркуляция воздуха. Камины с принудительной системой обмена тепла обеспечивают циркуляцию теплого воздуха по всему дому, но большинство наших каминов устроены так, что прогревают помещение и воздух только вокруг самого камина. Качество воздуха. В закрытых каминных топках процессы горения контролируемы, и в воздух не поступают вредные вещества. Открытые камины, наоборот, могут выделять угарный газ СО и потреблять больше кислорода для горения. А теперь про особенность работы радиатора. Температура. Радиаторы обеспечивают равномерное нагревание воздуха в комнате, но прогревают его только конвекционным способом, то есть через движение воздушных масс. Это создает слоистость температуры, у потолка воздух будет теплее, чем у пола. Влажность. Радиаторы также пересушивают воздух, особенно в комбинации с центральным отоплением. Циркуляция воздуха. Конвекционное движение воздуха способствует циркуляции, но при этом может поднимать пыль. Качество воздуха. Радиаторы не влияют на состав воздуха, но иногда требуют установки увлажнителей для поддержания комфорта. И особенность теплых полов. Температура. Теплые полы прогревают помещение равномерно снизу вверх, поэтому мы не испытываем на себе дискомфорта. Я даже более скажу, что это один из самых комфортных способов получения и тепла, и нахождения для человека в этом помещении. Влажность. Теплые полы практически не сушат воздух, что делает их практически лучшим решением для того, чтобы поддерживать оптимальную влажность в нашем помещении. Циркуляция воздуха. Теплые полы практически не создают движения воздушных масс, что снижает количество пыли в нашем воздухе. Качество воздуха. Теплые полы не выделяют вредных веществ и не влияют на содержание кислорода. В заключение, друзья, камин, радиаторы и теплые полы имеют свои особенности, и у каждого есть свои цели и задачи. Камин – это стиль, уют и локальный обогрев, но для создания идеального микроклимата он требует дополнений, таких как увлажнитель или система распределения тепла. Радиаторы и теплые полы обеспечивают стабильность и удобство, но не могут заменить живой огонь и его атмосферу. Идеальное решение, друзья, часто лежит в комбинации двух систем отопления. К примеру, камин и теплые полы или камин и радиаторы, чтобы вы могли полноценно наслаждаться красотой, уютом и теплом вокруг камина
но при этом держать в тепле весь дом и не перетапливать сам камин. Главное – грамотно продумать эти системы так, чтобы каждая из них работала на ваш комфорт. А на этом, друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал и нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин Дом Масис. Камин Дом. Здесь говорят правду о каминах.